Мир вам, братья и сестры. Вы знаете, я сегодня хоть говорю, первым проповедь буду говорить, но хочу сказать, что я живу под впечатлением вот на этой неделе. Мне пришлось прослушать проповедь одного брата там у нас в Украине, в нашем районе, в нашей там области, в Одессе. Проходила конференция на тему «Христианин в 21 веке». Так называлась конференция. И вы знаете, и особенно брат тот, который говорил эту проповедь, эту как бы вел такую проповедь, да, о последнем времени, братья и сестры. Как люди, как особенно христиане, расслабились. Вроде уже мы живем в последнее время, но церкви Божьи, вот, очень многие христианские и других течений, очень многие церкви расслабились. И он даже приводил пример из мусульманских стран. Он много раз был в Турции, в других странах, там мусульманских, и рассказывал, даже здесь в нас, находясь, говорить, в Украине, эти мусульманы, они не стесняются своего наряда, вот, не стесняются они преклонять свои колени, расстреляют коврики и стоят на колени и молятся своему Богу. Тогда, когда мы, говорит христиане, знаем о том, что последнее время, и что мы живем уже последнее время, братья и сестры, преддверии последнего времени. И знаете, я прослушал эту проповедь, и действительно, я сравниваю так, как мы здесь живем, в этой стране. Мне приходилось, ну, немножко раньше, когда дочка выбирала офисы, и быть с ней, там, помогать и на работе, и смотрю, что в некоторых кабинках – Этих, здесь сидя эти программисты, смотрю коврики свернутые, так и связаны, и стоят коврики рядом такие. А я спрашиваю, что это такое? Зачем это коврик? А она говорит, и там еще много ну, значит, что эти люди, когда приходит время, они стоят, этот коврик раз раскинули и стоят на колене и вызывают, вызывают к своему Богу. Вы знаете, братья и сестры, а я подумал за себя, как часто я стою на колене перед Богом. в течение дня, в течение суток. И знаете, утром, когда мы встали с постелью, мы молимся, по обед, когда только кушаем, обедаем, ну и вечером, когда ложимся спать, тоже стоим на колени, молимся Богу. Братья и сестры, а я думаю, что этого для нас недостаточно. Вы знаете, я начал сравнивать все те события, которые мы просто привыкаем. До всего того, что сейчас творится в мире, братья и сестры. И посмотрите, даже здесь, где мы живем, в этой стране. Сколько здесь сейчас, даже в настоящее время. Вчера, новости я читал, опять постреляли людей. Позавчера в другом месте стрельбище, много людей погибло. Там, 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 даже здесь по Америке, по, по разным штатам, даже в Сиэтле здесь. Я думаю действительно, что такая вот в людей какая-то такая, ну, раскрепоченность сердца или как. Вот люди уже в последнее время не признают друг друга, не признают ничего, не считаются, не уважают. Хотя здесь, в этой стране, еще есть это. Слава Господу, хоть люди как-то даже вот водители, мы замечаем часто, что уважение друг к другу. Но я смотрю то, что в последнее время мы уже привыкли так, что там у Франции погибло сколько людей, там в другом месте, там сколько, там сколько, там землетрясение. Братья и сестры, каждый день землетрясение по этой земле. Просто мы уже не обращаем на это внимание. В нам это все как-то вроде проходит. Но а Христос сказал, смотрите, смотрите, это последнее время будет так. И вы знаете, я вот смотрю, так, вот допустим, раньше, вот мы, кто постарше, знаем, лет 20 назад, 10 даже, чтобы какая-то новость дошла, допустим, до Америки, сюда или до Украины из Америки, это надо было время, месяц, два, а то может быть даже и полгода и год. Какая-то новость, там что-то случилось. Сейчас, братья и сестры, случилось, допустим, полчаса назад в Украине или в другой стране, в любом точке, точке земного шара люди, многие, многие на Земле знает. В течение даже получаса меньше эта новость облетает. И люди ознакомляются, это, знают вот, о том, что совершается в последнее время. Вы посмотрите, какой прогресс пришел, братья и сестры, что мы раньше, письмо пока дойдет там за Америку, это было время. Сейчас скайпы, вайберы, сейчас люди общаются э, друг с другом буквально за секунды, за минуты. И знают люди новости, знают о том, но забывает о том, что мы живем в последнее время. Братья и сестры, если так вот посмотреть нам все, что совершается, вот, и это вот в свое время, братья и сестры, ученики, которые были с Господом нашим Иисусом Христом, приступили к Нему и спросили, скажи нам, когда это будет, когда время Твоего пришествия. Я прочитаю для себя и для вас, вот, чтобы мы могли помнить о том, это 24 глава Евангелия от Матфея. первого стиха буду читать. Я буду выборочно читать с этой главы. Ну, много буду читать. «И вышед Иисус шел от храма, и приступили ученики Его, чтобы показать Ему здание храма. Иисус же сказал им, видите ли все это? Истинно говорю вам, не останется здесь камня на камне, все будет разрушено». Когда же он сидел на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили: Скажи нам, когда это будет и какой признак твоего пришествия и кончины века? Иисус сказал им ответ: Берегитесь, чтобы кто не пристил вас, ибо многие придут под именем моим и будут говорить: Я Христос, и многих пристят. Также услышите о войнах и военных слухах. Смотрите, не, унывайте, не ужасайтесь, ибо надлежит всему тому быть. Но это еще не конец. Ибо восстанет народ на народ, царство на царство, и будут голод, мор и землетрясения по местам. Все же это начало болезни. Тогда будут предавать вас на мучения и убивать вас, и вы будете ненавидимы всеми народами за имя Мое. И по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. Претерпевший же до конца спасется. И проповедано будет это в Евангелии Царствия по всей Вселенной во свидетельство всем народам. И тогда придет конец. И так, когда увидите мерзость, запустение, связанную с связанную вот через сказанную через пророка Даниила, стоящую на святом месте, читающий, да, разумеет. Тогда, если кто скажет вам, вот здесь Христос или там, не верьте, ибо вот там же Христы и же пророки, и дадут великие знамения и чудеса, чтобы прелестить, если возможно, и избранных. Вот я наперед сказал вам, Итак, если скажут вам, вот он пустыне, не выходите, вот он потаенных комнатам, не верьте. Ибо как молния не сходит от востока и видна бывает даже до запада, так будет пришествие Сына Человеческое. От смоковниц возьмите подобие, когда ветви ее становятся мягкие и мягкие. Испускает листья, то знаете, что близко лето, то знаете, что близко лето. Так, когда вы увидите все это, знаете, что близко при дверях. Истину говорю вам, не придет родство, как все это будет. Небо и земля придут, но слова мои не придут. О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только, только отец мой один. Но как было у дне Ноя, так будет и прошествие Сына Человеческого. Ибо, ибо как в дни перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как Ной вошел в ковчег. И не думали, пока не пришел по и не истребил всех, так будет пришествие Сына Человеческого. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь в нас придет. Но это вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего. Потому и вы будьте готовы, ибо в который час не думайте, придет Сын Человеческий. Вы знаете, братья и сестры, эти слова, это слова Господа нашего Иисуса Христа. Ученики подошли к Нему, их тоже интересовало, скажи, когда это будет? И он сказал эти признаки, братья и сестры, как я уже впереди говорил, что этих войнах, этих землетрясениях, этих событиях, если уж вы знаете, что уже близко при дворях, что уже, скоро, даже если взять, братья и сестры, сейчас, вот даже там в Украине, Россия, война, у нас в Украине, брат на брата восстал, братья и сестры, это о том говорит, что мы же, и как бы так мы даже вот были в Украине, там война, а там, где мы были, вроде нет войны, вроде все нормально, а там люди умирают, там страдают, убивают, и вы знаете, братья и сестры, и как-то так оно затушевывается, так что вроде вроде ничего нету, но это, братья и сестры, признаки последнего времени. И вот здесь Господь говорит за Израиля, что если видите, что самоковница распускает почки, листья, то знаете, что близко лето. Ну вы знаете, люди, что близко лето. Так и это, братья и сестры. Если видите все это событие, которое есть, то знаете, что близко при дверях. Вы знаете, я смотрел вот и тоже слушал за Израиль, за Иерусалим. Вот сам был там, в Иерусалиме, мы проезжали там тоже, и пустыни были. И я посмотрел, действительно, что едем, пустыни, ничего не видно. Опа, стоит оазис, виноградник, пальмы красивые, деревья в пустыне. Пустыня. пустыня. Господь сказал, что и пустыня даст воду в последние дни. И вы знаете, как там урошается? Капельное урошение, качает из под земли воду, и вода такая целительная, такая дает такую дают дает, дает э, влагу, что растут там растения в пустыне. И откуда, вроде так бы сказать, где там вода взялась? Бог сказал, что в последнее время и пустыня даст воду. И вы знаете, братья и сестры, когда я посмотрел на это все, которое там, вот в Израиле сейчас, вот в настоящее время даже, смотрите, как развивается эта страна, Израиль. Если мы так вникнем, все, где самая сильная медицина в Израиле, где самая сильная армия в Израиле, где самая сильная в Израиле, братья и сестры, и очень сейчас даже беспокоят такие события на Дальнем Востоке, там, что творится на Ближнем Востоке, что там творится в Сирии, в Ливии, как там мятутся народы, как там восстают, как там <как> воюют, братья и сестры, все это. И о том говорит нам, что мы приближаемся к концу. И вы знаете, но люди к этому, как я сказал, не готовы. Даже многие церкви, а я не говорю, что там или здесь, даже вот в Америке, где мы смотрим, какое есть запустение в церквях, братья и сестры. Церковь Мормонов, церковь там даже сейчас, этих людей не, ориентации неправильной, тоже уже создают церковь свою. Это что, братья и сестры, это для нас какой знак? Для нас. Это говорит о том, что очень близко пришествие Господа, Бога нашего. Вы знаете, я прочитаю, апостол Павел уже здесь говорил, вот э, фессалоникийцам о последнем времени. О временах и сроках нет нужды писать к вам, братья, ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как тать ночью. Ибо когда будут говорить в мире безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, Подобно, как мука родами им постигает имеющего чрева, так и не избегнуть. Но вы, братья, апостол Павел предупреждает, Никита, не во тьме, чтобы день тот застал вас, как вор. Ибо все вы сыны света и сыны дня, мы не сыны ночи, но тьмы. И так не будем спать, как прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. Вот, и здесь еще апостол Павел Тимофею говорит так. Он дает ему наставление, и оно сейчас касается и нас, и меня, и всех нас, братья и сестры. Третья глава, послания 2 к Тимофею, с первого стиха. «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменные, злоречивы, родителям непокорные, неблагодарные, Нечестивые, недружелюбні, дружелюбные, непримирительные, клеветники, невоздержанные, жестокі, не клівєтні, жістокі, добра, предатели, наглые, насыщенные, более сласту ніж нежели Бога любимые, имеющие вид благочестия, сили же отрекшися таковых удаляйся. братья и сестры, это, может быть, относится к миру, к этому. Я не думаю, что в церкви такие вот так и есть. Вот, но вы знаете, братья и сестры, вот как мы живем в настоящее время, даже здесь, в этой стране, говорят, я вообще не буду говорить за мир, я просто хочу сказать за христиан, за людей, которые знают Господа. Вот некоторые даже говорят здесь русские, вот, братья и сестры, которые говорят, Та говорить, якщо Русскому йти на роботу, краще не йти. А то він обмане, а то він не доплатить, а то він ще щось зробить. От, ви знаєте, я думаю, дійсно, що так врем'я прийшло. Якось раніше браті навіть я в своє час в юності пам'ятаю, не було так. Ну, було воно, ну може не так сильно, як зараз це проявляється. Даже от брат брата старається якусь неправду сказати, чуть-чуть, вроді, сказав. Сьогодні чуть-чуть, завтра чуть-чуть, і потім воно ви знаєте наростає, наростає тут хома, так сніжний коме, як бабу снігу ліпи. І старої вот така більша гора неправди, всякого обману, всякого нехорошого. І потім, як ті десять дів, прийдуть Господа, Бог скаже, я вас нерозумних, не я вас не знаю. Не знаю, хай Бог хранить нас, щоб нам дійсно, не даром ходити сюди в Дом Божий. От, слухаємо слова, наставлення. Дуже багато браття, говорять тут нам о тому, як нам поступати, як нам жити, а ми щоб просто нам не пропустити це і знати, і знати, особливо, що знати, що дійсно і молоді, і молодші, і, і старші, знати те, що ми живемо, браті сестри, двері Господа Бога нашого. по всім особистому, так як сі вникнуть, кожен з нас. Якщо подивитися, в час, що робиться, то дійсно, браті сестри, що. При дверях вже, щоб Бог просто удостоїв нас не оказатися оставшимся, як ті п'ять днів нерозумних. Ви знаєте, як це буде обідно. Я вспоминаю такий з Може і пам ви всі пам'ятаєте, що як буде пришестя Господа Бога нашого, такий ну, приблизительний, такий, як наперед сказано, що як може бути, що скільки людей може залишитися, віруючих людей, які вроді в хору співали, вроді проповідували, вроді були. А прийшов Господь, і він сказав, що я таких, я вас так не знаю. Я не знаю вас. А чого не знаю? Тому що не іскрено служив Господу Богу нашому. Браті і сестри, я це говорю і для себе, і для кожної з нас, що будемо насторожім, тому що так апостол Павло сказав, що ви же сини свята, ви не сини тьми, ви знаєте Господа, ви, ви читаєте Біблію, вам все це все... смотрить, щоб ви не оказались. Обмануватиме, щоб хто не призціл вас, щоб хтось не обманув вас, щоб ми не були опоздавшими, тому що Господь гряде, і це буде дуже скоро. Ви знаєте, я от прочув цієї я говорю, прослухав цю проповідь, і таке в мене впечатлення, хоча я зараз і вам говорю, але хотів би настроїти найбільше і вас, і себе, щоб нам не забувати це. браті сестри, Господь прийде за Своєю Церквою і де ми окажемося. Хай кожен із нас подумає, щоб ми могли пристати перед Господом. От, з нашими сім'ями і щоб Бог благословив нас, служення Йому на цьому світі. Хоча тут нам, от, якби, де ми живемо, многі з нас не знаю, старші люди, не знаємо язика, от, може бути піти, благовістити. Зараз немає де піти нам, не можна. Так може бути своїм руським, десь там може, не не віруючим, ми можемо говорити, ми можемо говорити, ми повинні говорити о тому, ми повинні увіщувати їх, от, що так не можна робити, або так не можна своїх, може бути там, близьких. І ви знаєте, браті і сістри, я думаю, Господь не оставить нас в цьому. Хай Бог благословить всіх нас. От будь мудрими і благорозумними в це останнє час, в яке ми живемо. Амінь. Давайте помолимося, Богу.